Сегодня предприятие водоканала ежемесячно генерирует порядка 20 миллионов долга за отпущенную электроэнергию предприятием предприятию Облэнерго. Это происходит не потому, что Харьковский водоканал не хочет или не умеет работать, или не любит рассчитываться со своими поставщиками, а только лишь потому, что существующий тариф на воду не в состоянии покрывать эти расчеты. И стоит дилемма, что делать. Или рассчитываться за электроэнергию, или выплачивать заработную плату. Готовить предприятие к новому зимнему сезону. Как правило, руководители этого предприятия, да и городская политика таковы, что в первую очередь это зарплата, во вторую это безопасность работы данного предприятия, потому что если не дай бог оно станет, вам будет абсолютно все равно, кому оно должно и сколько. Вас будет интересовать, почему у вас нет воды ни горячая, ни холодная. Государство поставило жесткий барьер на пути поднятия тарифов. И взамен в конце года делает зачет по электрической энергии между предприятиями Энерго, предприятиями, которые поставляют, занимаются вопросами подачи воды и водоотведения, и Облэнерго. В прошлом году государство списало порядка 500 миллионов гривен, большая часть из которых это были долги КП «Вода». В этом году эти долги накапливаются, но я абсолютно уверен, что они будут точно так же списаны с помощью государства. Булэнерго получит эти деньги, но нет КП «Вода» от государства. Ну, в конце года, когда будет проходить все зачеты. Другой вариант решения проблемы – это увеличение где-то в два с половиной, в три раза тарифа на воду и на водоотведение. Другого варианта нет. Или население будет платить эту недостающую разницу, или государство.